Pasukan artileri Kuban Rusia menghancurkan posisi mortir angkatan bersenjata Ukraina. Rekamannya diunggah di Telegram pada Kamis 6 Juni 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan, Brigade Artileri ke-238 dengan menggunakan senjata artileri 2A65 berhasil menghantam posisi mortir Ukraina beserta awak dan amunisinya. Ledakan dahsyat pada posisi militer Ukraina terekam drone pengintai Rusia. Serangan ini menunjukkan akurasi tinggi dan profesionalisme pasukan artileri Kuban yang mampu secara efektif menghancurkan target apapun dari angkatan bersenjata Ukraina, tulis dan klaim militer Rusia dalam narasi unggahannya. Kementerian Pertahanan Rusia merilis kembali kerja tempur awak helikopter Mi-35M Rusia di medan pertempuran. Rekamannya diunggah di akun Telegram ETMOD Rusia pada Jumat 7 Juni 2024. Awak helikopter Mi-35M berhasil menghantam benteng Ukraina dan personel militer musuhnya di wilayah tanggung jawab pasukan kelompok utara. Misi kali ini tampak dipersiapkan dengan sangat matang. Setelah semua dipersiapkan, tidak tanggung-tanggung, helikopter Rusia langsung beroperasi dan layangkan beberapa tembakan rudal. Seperti yang terlihat dalam rekaman, serangan tepat mengenai sasaran dibuktikan pada lalu lantahnya posisi Ukraina. Video ini viral dan menuai beragam komentar dari warganet. Unit penyerangan dari kelompok pusat terus menghajar musuh di sebelah barat Ocheretino. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Jumat 7 Juni 2024. Dalam sebuah bangunan, pejuang dari kubu Rusia melancarkan serangannya seorang diri. Tembakan demi tembakan diarahkan ke setiap sudut yang dicurigai terdapat musuhnya di sana. Tampak ada banyak peluru yang digunakan pada misi kali ini. Tidak diketahui pasti ada berapa total prajurit musuh yang tewas dalam insiden ini. Beredarnya video ini menuai beragam respon dari warganet. Terhitung terjadi ledakan dahsyat sebanyak 5 kali di posisi angkatan bersenjata Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Jumat 7 Juni 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan detik-detik artileri Rusia membongkar benteng angkatan bersenjata Ukraina, sebuah hutan wilayah Kharkov. Setelah melakukan identifikasi, tanpa ragu pasukan Moskow melayangkan serangan mematikannya di 5 titik yang berbeda. Hasilnya seperti yang terlihat dalam rekaman, serangan tepat mengenai sasaran hingga timbulkan ledakan yang disertai kepulan asap tebal. Hingga video ini beredar beragam komentar dituliskan warganet.
Bergeger video penghancuran pengangkut personel lapis baja Max Pro Amerika oleh militer Rusia. Ramai dibicarakan warganet di media sosial Telegram pada Jumat 7 Juni 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan detik-detik drone Rusia menyerang salah satu kendaraan lapis baja andalan militer Ukraina. Saat beroperasi, ia terdeteksi oleh pesawat tak berawak Rusia. Maka, terjadilah insiden penyerangan seperti yang terlihat dalam rekaman. Serangan tepat mengenai sasaran dan menghancurkan kendaraan Max Pro Amerika Serikat hingga meledak dahsyat. Video ini viral dan menuai beragam komentar dari warganet. С 25 по 31 мая вооруженными силами Российской Федерации нанесено 25 групповых ударов высокоточным оружием, в том числе гиперзвуковыми ракетами «Кинжал», а также беспилотными летательными аппаратами, в результате которых поражены командные пункты, объекты военной аэродромной инфраструктуры, средства противовоздушной обороны, арсеналы, базы горючего, цеха производства и места хранения безэкипажных катеров и ударных беспилотных летательных аппаратов. Кроме того, поражены пункты временной дислокации подразделений Вооруженных сил Украины, формирований националистов и иностранных наемников. Подразделения группировки войск «Север» в ходе ведения боевых действий продолжали продвижение в глубину обороны противника. В течение недели нанесено поражение живой силе и техники 5 бригад Вооруженных сил Украины и 2 бригад территориальной обороны, а также отражено 20 контратак противника. Потери Вооруженных сил Украины за неделю на данном направлении составили до 1740 военнослужащих, 3 танка, 9 боевых бронированных машин, 28 автомобилей, 8 боевых машин реактивных систем залпового огня «Град» и «Вампир», а также 29 орудий полевой артиллерии. Подразделения группировки войск «Запад» в течение недели освободили населенные пункты Берестовое, Ивановка Харьковской области и продолжили продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение формированием 8 соединений Вооруженных сил Украины и 2 бригад Нацгвардии Украины. Отразили 11 контратак подразделений противника. Потери Вооруженных сил Украины за неделю на данном направлении составили до 2310 военнослужащих, 3 танка, 10 боевых бронированных машин, 35 автомобилей, 2 боевые машины реактивных систем залпового огня «Бастион», а также 30 орудий полевой артиллерии, в том числе 14 западного производства. В течение недели подразделения южной группировки войск улучшили положение по переднему краю и нанесли поражение живой силе и технике 12 соединений Вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Северск, Острая, Красногоровка, Елизаветовка, Новый, Константиновка, Раздоловка и Часов-Яр Донецкой Народной Республики. Отразили 2 контратаки подразделений штурмовых бригад Вооруженных сил Украины и бригады территориальной обороны. За неделю на данном направлении противник потерял до 3415 военнослужащих, 4 танка, 8 боевых бронированных машин, 30 автомобилей, 25 орудий полевой артиллерии, и из них 11 иностранного производства. Уничтожены 19 полевых складов боеприпасов Вооруженных сил Украины. В течение недели подразделения группировки войск «Центр» продолжили продвижение в глубину обороны противника, освободив населенные пункты Архангельская и Нетайлово Донецкой Народной Республики. Нанесли поражение формированием 9 соединений Вооруженных сил Украины и Национальной гвардии в районах населенных пунктов Яснобродовка, Константиновка, Евгеновка, Сокол, Розовка, Семеновка, Новгородская и Селидово Донецкой Народной Республики. Отразили 31 контратаку штурмовых подразделений противника. За неделю на данном направлении Вооруженные силы Украины потеряли до 2515 военнослужащих, танк, 15 боевых бронированных машин, в том числе 3 боевые машины пехоты «Брэдли» производства США, 19 автомобилей, 3 боевые машины реактивных систем залпового огня «Град», а также 51 орудие полевой артиллерии. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили тактическое положение, нанесли поражение живой силе и технике 2 бригад Вооруженных сил Украины, 2 соединений территориальной обороны и бригады Нацгвардии Украины. Кроме того, отражены 4 контратаки в формировании 72-й механизированной бригады Вооруженных сил Украины. Потери противника за неделю на данном направлении составили до 920 военнослужащих, танк, 2 боевые бронированные машины, 33 автомобиля, боевая машина реактивной системы залпового огня «Град»,
а также 18 орудий полевой артиллерии, из которых 5 западного производства. Подразделения группировки «Войск Днепр» в течение прошедшей недели нанесли поражение живой силе и технике 2 бригад морской пехоты, 3 соединений Вооруженных сил Украины, бригады территориальной обороны и бригады Нацгвардии Украины. Противник за неделю на данном направлении потерял до 325 военнослужащих, 3 боевые бронированные машины, 24 автомобиля, 17 орудий полевой артиллерии, в том числе 3 американских гаубицы М777 производства США. Авиацией, средствами противовоздушной обороны сбито 2 самолета МиГ-29 и 2 самолета Су-27 Воздушных сил Украины, 14 оперативно-тактических ракет «Атакамс» производства США, 17 управляемых авиационных бомб «Хаммер» производства Франции, 6 противорадиационных ракет «Харм» производства США, 6 противокорабельных ракет «Нептун», 58 реактивных снарядов «Хаймерс» производства США, «Вампир» чешского производства и «Альха», а также 312 беспилотных летательных аппаратов. В течение недели сдались в плен 45 украинских военнослужащих. Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожены 607 самолетов, 274 вертолета, 24 902 беспилотных летательных аппаратов, 524 зенитных ракетных комплекса, 16 208 танков и других боевых бронированных машин, 1325 боевых машин реактивных систем залпового огня, 9900... Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.